Я знаю, знаю, знаю. как ты это... Нажми, она он сейчас э, 350 гривен стоит. Вот это? Не, ну стоят, вони, я не знаю, если они рабочие ну, то 350 40, Кто-то разбирается, а, то а я... Откуда? С, какого оборудования? Ага. А Открывачки, помнишь, старые? Ну, погоди. Шуфли с кожаной подошвой, блин, это ходить цокать, как, как баба на каблуках. Тинь -тинь -тинь. Мне просто интересно, сколько малых. хотел заплатить. Я платы купляю, а он так мне не сказал. Мне <laughs> их, это, где ты бачишь? У меня есть слон <laughs> и два руля. <laughs> Не спеши. А ну Сань, только подожди, подожди. Да. Что? Я не вижу. Бля. Есть, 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 есть. А даже не то, блядь. Все эти есть. Блять, одна монета стоит, 8 косарей. Это что у меня, блядь, с крестиком это. Она. Я не знаю, кто ее купит, ее только на биолог ставит, на аукцион туда, блядь. Вообще, а блядь, это опять блядь, джордами.

Две пары ежедневно. Черный и белый. Спасибо, хорошо,